разберем эту песню. Итак, аккорды у нас всего 4. АМ, F, ДМ и Е. Ставим каподастр на 4 лад. Поехали. Читаем от каподастр на любой лад, 1, 2 и так далее. Зажимаем АМ на 2 струне 1 лад, на 3 и 4 струне 2 лад. Играем такой перебор. Пять и один вместе. Потом играем 4-3-2. Получается вот так. Теперь играем еще раз 2. 5 и 3 вместе. И потом играем 4-3-4. Давайте еще раз все вместе разберем. Итак, 5 и 1 вместе, 4, 3, 2, 2, 5 и 3 вместе, 4, 3, 4. Должно получиться вот так. Следующий аккорд F. Барре на первом ладу, на 3 струне 2 лад, на 4 и 5 струне 3 лад. Мы играем все то же самое, только вместо пятой струны шестая. То есть получается 6 и 1 вместе, 4, 3, 1, ой, дайте еще раз. 6 и 1 вместе, 4, 3, 2, 2, 6 и 3 вместе, 4, 3, 4. Получается вот так. Следующий аккорд D. ДМ зажимаем на первой струне первый лад, на второй струне третий лад и на третьей струне второй лад. Тут мы играем четвертую и первую вместе. Потом играем 3, 2, 1. Теперь мы играем 2, 4 и 3 вместе. И в конце 3, 2, 3. Да, ну, похожий перебор, просто мы на струну опустились ниже. И, соответственно, тут немножко поменялось. Давайте еще раз быстренько ДМ разберем. 4 и 1 вместе. 3, 2, 1. 2, 4 и 3 вместе. Теперь 3, 2, 3. И последний аккорд Е на 3 струне 1 лад, на 4 и 5 струне 2 лад. Тут мы играем как F, то есть получается 6 и 1 вместе, 4, 3, 2, 2, 6 и 3 вместе, 4, 3, 4. И начинаем заново. То есть так можно первую часть песни сыграть. Да, вот там получается вступление, ну и первый куплет, так сказать, то есть там один круг еще. И потом уже можно перейти на бой. Аккорды те же, бой у нас идет вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Получается вот так. Ну, соответственно, заново. Сам себе песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.